Этот тортик готовится в микроволновке, и на его приготовление вы потратите не более 15 минут. Банан разминаем вилочкой, добавляем яйцо, сахарную пудру, какао и разрыхлитель. Перемешиваем и отправляем на 4 минуты в микроволновку. А для крема смешаем творог, йогурт и сахарную пудру. Разрезаем корж на две части и нижнюю часть смазываем кремом. По желанию добавляем кокосовую стружку и орешки. Накрываем вторым коржом, смазываем торт кремом и украшаем по желанию. Убираем его на 5 минут в морозильник и посмотрите, какая вкуснятина у нас получается. Нежные, вкусные и при этом смотрите, как все просто. Так что обязательно сохраняйте рецепт и всем приятного аппетита.